поливаю приторную хуйню на белый листок. Мои помыслы — это путь канализационный сток. Я все тот же подросток в поисках ответов, катая слепок надежды на обрыве, жду перемен. Подъем — механизм ручной и покорен времени. Вычеркнул решение, которое не имеет значения. Ведь так же проще освободиться от дневной суеты, забыть проблемы и пробыть часы в гармонии, очищая накопители от негатива, коррозии. Порой обидно, что идем сами с собой порознь, создавая героя, уходим настоящим из истории. Вернуться к истокам бы и многое исправить. В этом мире микробным огромную роль играет память. Спасибо разуму, что не позволяет стать растением. Мне хорошо с теми, кто имеет свое мнение. В следующем году я стану добрее. Жизнь по законам не для нищих. У нас на дне перед бурей затишье. Чувства, эмоции — самое настоящее. Загнал все плохое подальше. Жизнь по законам не для нищих. У нас на дне перед бурей затишье. Чувства, эмоции — самое настоящее. Загнал все плохое подальше. У меня время в кармане и там же дом. День нормален, деве горло порвали, пихая туда жетон. В городе обжитом бомжами семена дорожают. Те, кому не надо, рожают. Здорово мне среди вас, горожане. Я вас обожаю, например, бы в масле пожарил. Не пойму, что можно искать в мусорных мешках. А я вот находил счастье, залезая в шкаф. Оптимизм противен, видно, часто срали на грядку мне мудилы. Можно купить удобрение, стать добрее, еще немного добрее, купив Бога на время. Что-то есть общее с тем, кто меня топчет. И день вот-вот кончит и сядет на копчик. Светило уйдет под воду, за ним я по пятам. Сегодня что-то явно не так. Жизнь по законам не для нищих. У нас на дне перед бурей затишье. Эмоции, чувства — это лишнее. Пододвинул плохое поближе. Жизнь по законам не для нищих. У нас на дне перед бурей затишье. Эмоции, чувства — это лишнее. Пододвинул плохое поближе. Жизнь по законам не для нищих. У нас на днище перед бурей затишье. Поника ровно уходит за тысячи и тащит этот нервно-паралитический стиль. Всех вас со слов этих слить с общим изображением смерти. Тише, тише, тут стерлит, блять. Ты стерт, глянь, как исковерканный глянец ресниц. Раздраженный явью десниц гниют десна. Изменяться уже поздно, выпадает сектор приз. Индивидуальные патологии организма выводят в сферы искаженных призм. Вот на, держи, это твой приз. Руки в порезах. А я одна сижу в кафе, улыбка искусно вырезая фигурки страха из старого хозяйственного мыла. Кончается поножовщиной мыльная опера. Завали ебало, завали опера. Опа-на, негр выхватил банан. Так банально, что вы хотите, давно проданы и изувечено. Хотелось бы записать имена ваши в вечности. Я вас всех обожаю, когда вы прожарены до хруста. Пьем на сектантских вписках кровь Христа. Открылась язва, сегодня что-то явно не так. Я не могу, никак не могу попасть в этот сломанный замкнутый такт. А так-то я так в линейке, блять, танк. Правда, ёбнут мозги евреям, но вы нам не верьте, блять. Куря под листьями вербы, выбраться бы им. Выбраться бы. Жизнь по законам не для нищих. У нас на днище перед бурей затишье. Поника ровно уходит за тысячи и тащит этот нервно-паралитический стиль. Всех вас со слов этих слить гниль, блять. С общими изображениями смерти вместе. Тише, тише, блять, тут стерлит, блять. Панацея, блять. Моя панацея — видеть улыбку на твоем лице. Возможно, я тебя найду в этой людской суете. А может быть, среди пыли газет или научных книг немые улицы заговорят о тебе лишь на миг. Я никуда не спешу, сижу себе в углу, а мысли уводят меня в пустоту. Бегу по снегу, стирая ночи, грани заката. Вспомнил места, где когда-то в детстве я плакал. Переходы замкнули светлую нежную память.
Земля под ногами каплями, стекаю вниз, бьюсь об карниз, забываю, кто я есть, есть ли в моем городе мечеть. Уже сгорел давно, каждую ночь просыпаюсь потным, болят зубы, никуда не годятся мои почки. Постоянно переступаю эту полосу, куда я иду, да ну все это к чертову псу. Стану дождем, чтобы быть к тебе поближе. Подойди, услышь мольбы о помощи больного ребенка, которому врачи вырезают печенку. В лесу играют звери пьесу, волк воет, как сумасшедший на вьюгу. В плеере у надзирателя играет Михаил Круг, и все в этом мире идет по кругу. Сегодня ешь корову и ебешь свою подругу, завтра одинокий и голодный, никому не нужный в своей личной тюрьме. Как и зим в плохо пахнутом твороге, ае. А что ты, оглянись, окстись, не тебя одного все это заебало. Круговорот, легкое затишье, опять все те же. Опять все те же, эффекты лоу-фай. Жизнь по законам, не для нищих, у нас на дне. Перед бурей затишье, добрые помыслы, везде и всюду. Путин и Медведев подходят друг к другу. Пожелание счастья, любви побольше, в душе все так же, гной и фальшь, блядь. Я не сплю, по-моему, пару суток. Мозг в голове разыграл надо мной пару злых шуток. В кармане пару соток, на столе пару стопок. Скоро и меня засосет бытовой поток. Лежу на полу, держу глазами потолок, пытаясь сочинить хотя бы еще пару строк. Проклинаю тех ребят за то, что так жутко прет. Никого не удивляет, что человек человеку враг. А еще страшнее вражда с собой, когда мечты, надежды, вера, все долой. И теплом обнимают лампы свет или греют фонари. Сегодня буду я добрей, говорят, заплати вперед, вот на мужик покури. И когда пойду с завода кормить избалованных временем детей, я найду с этими словами листок, добавлю туда еще парочку идей и упрусь глазами в потолок. Жизнь по законам, не для нищих, у нас на дне перед бурей затишье. Слабый смысл ищет, сильный из игры вышел. Продажная власть мольбы не слышит, радуйся, что разрешили жить под крышей. Наслаждайся пищей. Жизнь по законам, не для нищих, у нас на дне перед бурей затишье. Слабый смысл ищет, сильный из игры вышел. Продажная власть мольбы не слышит, радуйся, что разрешили жить под крышей. Наслаждайся пищей.